Черкаська прокуратура і прокуратура Черкаської області покривають масово покривають відступлення, масово фальсифіцірують уголовні справи. На протяжні п'яти років не дає входу цим справам. Давайте пройдемо в кабінет, давайте сядемо, я кажуть, за другий стол. Існує проблеми, давайте розбиратися. Якщо ви не надалі, що не робите в чомусь там. Давайте ласка, давайте запросимо його. Конкретні факти, конкретні питання і конкретні відповіді. Сьогодні ми тільки що заслухали першого замісника. Кабінети не можна дойти. Ми вчора в антикорупційній комітеті партії пенсіонерів проводили мітинг по ділу Лозинського 2 у Городищі. Там хоч прокуратура є, вимуще. а тут вже сидять у кабінетах. По 5, по 6 років, в 6 місяців нічого не змінилося і давай. Що зробимо. Та скільки можна пісні? Треба вже вигонити. Про що статті? Нічого не роблять. Всю цю владу теж напомогать гунітасу. Спори тулуба проростають. І цими все займається. Два золотих батона. Ткаченко і Черівко. Ганьба Черкаської обласній адміністрації. Ганьба, ганьба, ганьба. 好安逸 сегодня мы решили провести такую акцию, потому что реально просто достала. Достала коррупция, достала воровство. У нас в Черкасах бюджет просто сотни миллионов гривен в месяц, в год. Вот этот бюджет просто разворовывается. Так уже после того, как прошла революция, ничего же не изменилось. Мне больно смотреть на, этих, на эти фотографии вот этих вот парней и девчонок с небесной сотни, которые погибли за наше лучшее будущее. А сейчас мы смотрим, к власти пришли те же Адарычи, те же там те, те же прокуроры у власти, которые сейчас покрывают преступления. И нам очень бы хотелось, чтобы какие-то изменения были. У нас это уже вторая акция. Третью акцию мы планируем проводить в Киеве. На сегодняшний день городские власти делают, организовывают рейдерские захваты земли. Вот буквально в прошлую пятницу у нас предприниматель есть, глава, ну, член нашей организации. У него павильон. 5 часов утра, ну, еще в темное время ночи, значит, приехали машины, забрали его павильон, в котором товара на 100 тысяч гривен, увезли в неизвестном направлении и сразу же на его место установили другой павильон. И на сегодняшний день предприниматель ходит по прокуратурам, подает заявление, заявление у него не берут, хотя в течение 24 часов должны открыть уголовное дело. Прокуратура покрывает это преступление. И таких преступлений у нас просто масса. Вот Светлана Васильевна, которая сейчас выступает. Значит, пять лет назад городские власти забрали имущество на 145 тысяч. Подтверждено экспертизой прокуратуры. И прокуратура уже пять лет покрывает все эти, все эти злочины. И даже уголовное дело не хотели открывать. Но просто того, как начала, как мы выступили по телевидению, как ездили в Киев с митингами, звонила лично Юлия Владимировна Тимошенко, она тогда премьер-министром была. И только после этого открыли уголовное дело. Открыли значит, по статье превышение, превышение, власти. Но прошло пять лет, и сейчас эту статью потихонечку переквалифицировали на службовую недбалесть. И всех фигурантов подвели под амнистию. Ну, все как у нас Сделается. И товар на 145 тысяч предпринимателей до сих пор не вернули. Вот против этого и не только этого, против всех преступлений, которые делает наша власть, мы бастуем. Потому что реально просто достали. Эти люди сюда вышли не от того, что у них хорошая жизнь, а от того, что нет рабочих мест. И даже те маленькие рабочие места, которые есть, они уничтожаются. Уничтожаются в интересах олигархов. Для того, чтобы сюда заходили там киевские кишени, киевские сельпо и другие магазины. А наши люди, наши предприниматели остаются без работы. Приехали за распоряджением Одарича. Те же сами люди, рабочая группа, так звана, межвиконкому, І демонтували мої кіоски разом з товаром. Всі три одночасно, без попередження. Без попередження. Мають вони на це право? Ні, не мають. І до цього часу мені ці кіоски не повернули. Я конституцію наголошую на те, що судові правопоряд.